Всем привет, дорогие друзья, с вами Черри Котик. Опять же, извините за посторонние шумы. Просто дома шумно. Сегодня у нас необычный формат видео. Мы снимаем Among Us. Ну а мы приступим к видео. В общем, я перешла в Among Us. Давай. Да блин, а почему там все кричат, верещат? Давай, Among Us. Почему ты постоянно лагаешь? Давай, загружайся. Наконец. Зачем я хочу создать комнату? Не знаю. Доступны игры. Что за локально? Что такое локально? Я не знаю. Ну давайте создадим игру. А чё, прикольно. Да блин. Ладно. Просто покину игру. Покинуть игру. Ладно. Онлайн. Найти игру. Так, я люблю, когда 3 предателя, там больше шансов. Пойдемте-ка к Алексу. Так, почему я зеленый? Я не хочу быть зеленым. Давайте я лучше фиолетовым буду. Шляпку. Так вот. Я предатель. Ура! Сейчас будем всех убивать. Ходим, бродим. Так. Через люк. Так, блин. Саботаж. Мне не нужен саботаж. Эй. В люк. Мне нужно в люк. Эй! Кто тут? Да блин, а посторонние шумы тут. Так что, где собрание? Вот. Чат. Твой друг проголосовал. Так, давайте голосовать быстренько. Я не знаю, за кого голосовать, но я проголосовала за Алекса. Уху. Алекс не был... Нет, мы не смогли принять единого решения. Голосование пропущено. 3 предателя осталось. Так, пожалуйста, извините меня за посторонние шумы. А, кстати, я забыла, кто предатель. Я сама забыла, что я предатель. Блин, люди. Куда? Ты. Тунь. Давайте вылетим. Сейчас кого-нибудь по бурюку просто убьем. Сейчас. Так. Давайте с электричеством поиграем. Просто давайте... Я не знаю, как с электричеством играть. Да блин, а почему я не понимаю, как мне тут все делать? Оранжевый. Так, что ты тут творишь? За кого голосую? Я голосую за Юпитера. Не знаю, почему, но я голосую за Юпитера. Да что в конце? Нас пока что никто не может вычислить, потому что я притворяюсь мирным жителем. О, за Пикачу 0 человека. Не я. Это не знаю кто. Мы не смогли, опять голосование пропущено. Сколько оно будет? 3 предателя осталось. Я не знаю, я не хочу кнопку нажимать. Так. Скоро мы сможем убить. Давай, я буду тебя преследовать. Я тебе помогу. Я же просто мирный чувак. Так, блин. Да я хочу вам тут испортить все. Так, давай. Я за тобой гонюсь. Я просто мирный житель. Я тебе помогу. Конечно, только сейчас я тебя скоро убью. Извини. Таковы правила игры. Предатели должны убивать. Ах ты же куда поскакал? Я ж тебя убить должна. Килл, извини. Извини, пожалуйста. Мы победили! Ура!
ладно. Шляпки так шляпки. Член экипажа. Ты предатель среди нас. Предателем быть круто. Ну, может... Кто? Зачем? Для чего? Почему? Люди. Что это себя? Нокаут. Это нокаут. Нокаут. Да блин, а что вы там шебуршите? В общем, в чате что-то. Зачем? Кто? Когда? Почему? Да. Я не знаю, за кого голосовать. А чё за меня-то сразу? Пикачу не был предателем. Все, меня изгнали. 3 предателя осталось. Все, я привидение. Полетели. Да что такое-то, а? Теперь планшет разбитый. Так, мы можем в чат писать, но у нас никто не увидит. Например, вот. Спасите. Где? Никто не видит. Люди. Мод я, ты мод. Да блин, я не знаю, я думаю, это Алайн, это Айлин, то есть Айлин. Да, ладно. Так кто, что, почему, вот именно, почему, что, когда, да. Что это было? Нет, это алло, нокаут. Да я голосовала же на уката. Так вот, ребята. Реклама. Опять они со своей рекламой тут. Ну а на этом пора заканчивать видео. Итак, 6 минут. Всем пока-пока, до новых встреч. Скоро будет новое видео про Among Us.